Я ушла непривычно резко. Не оставила писем, ключей и возможности объясниться. Это было нахально и дерзко. И я помню, как первые несколько дней, а может недель, мне хотелось исчезнуть и спиться. Я ушла непривычно резко. Даже самой не верится, что наконец-то я так смогла. Так жестоко и даже немного мерзко. И это я не про расставание, а про причины, которые заставили уйти меня. До тебя я думала, что мне в одиночестве будет невыносимо. Ведь так было важно никогда не оставаться одной. Но чувство ненужности рядом с тобой стало ни с чем не сравнимо. Я как только ушла, наконец обрела покой. Ты ведь думаешь, я хочу теперь каждый вечер читать сообщения? Что я лучшая женщина, что любил лишь меня одну? Обещание измениться и в минуту добиться прощения. Эти слезы твои, тяжелые железные ноши, опять заставляют идти ко дну. Да, мы помним. Я ушла непривычно резко. Не оставила писем, ключей и возможности объясниться. Это было нахально и дерзко. Но я точно уверена, что оставшиеся несколько лет, несмотря ни на что, не смогу за тебя не молиться.